Когда я впервые тебя увидел, я робел, как лондонский Мартин Иден. Я стоял, не зная, что же тебе сказать. Куда себя деть, куда отвести глаза. Когда я впервые тебя коснулся, сердце ушло в пятки. Участились удары пульса, куда-то делись слова и пропала речь. Мне захотелось просто тебя беречь. Когда я тебя увидел, меня охватило чувство, словно весь мир уместился в твоих зрачках. Я подумал заговорить с тобой о политике, о искусстве, чтобы ты не держала меня за дурачка. Когда я тебя встретил, я тут же забыл все другие лица, и милее всех лиц мне стало твое улыбающееся лицо. Я боялся показаться тебе выскочкой и тупицей, и поэтому выглядел тормозом и глупцом.